с вами даша и я решила снять обзор мода э, я опять забыла как он забыла как он называется очень на каком-то острове ну а этот не так важно сейчас я хочу посмотреть само название этого мода э, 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 э. too many items да что собственно добавляет этот мод он добавляет, смотрите, вот эту вот полосочку. Семь э -э складов, я не знаю, как это, это склад или не склад, но, короче, что-то такое. И вот тут, как вы видите, вот, вот эти вот сами, собственно, вещи. Начнем с этой полосочки. Да, это удалить мод. Это, ну, вы знаете, Выживание. Это креатив. Вот нажимаешь на площадь. Это хардкор, по-моему. Это дождь. Дождь. Это как... Сон. Э, утро. Это день. Это также если повторно нажать, он выключится. Это ну, закат. Это Ночь это сложность легкая нормальная сложная мирная легкая ну фил это ясно еще что как бы удобно в этом моде мало того что она есть вот если допустим нажать допустим хотим мы М -м -м, что мы допустим так допустим взять Ну давайте Эндерперл. Эндерперл. И оно появится в инвентаре. Все просто. Похоже, я тебе потом. И также они будут... Ой, что ты? Фаблата. Оно будет работать. В смысле... Понял что ты можешь брать вот эти вот вещи, не, вне зависимости в креативе ты или в, выживании. вот смотри, как это будет, смотрите, ой, извините, нажал. Как это будет выглядеть, если нажать правой кнопкой мыши, то появится стак этих вещей. Если левой кнопкой мыши, то появится одно. Поняли? Также Вот чтобы доказать, что можно любые вещи брать. Допустим, можно взять также оружие. Допустим, чтобы за за запинать этого сына зомби. Аналогично же, можно складывать эти вещи сюда. Тоже можно брать грибы. Ну, возможно. А! Мне ведьма траванула. Вот коза. Так, давайте возьмем, допустим, эликсиры. А! Коза, видно. Коза, ведьма, ведьма, коза. Ну, надо вот такой вот интересненький мод. Где то мои эликсирочки? А, она меня заметила. А, усекли, усекли, засекли. А, ладно. А, и вот коза. Это видно? Противная. Да тихо, тихо, все, молчу, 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 молчу. Ладно. Как бы мод. А, что же молчу? Ну, кляти Все, пока. Ну да, это как бы интересненький модик. Давайте вот в честь моего первого выпуска. А, сейчас только верим. Запинаем. А то больно она мне не нравится. А, все, отлично. А, где тут оружка? Яблочко. Бы... Оружка, где оружка? Ребят! А, вот оружие. Вот у допустим, меч. Где она тут? Это. Портит весь праздник. Ну, она вроде смотала. Так что можно выключать креатив. Допустим, давайте вот я хотела бы запустить в честь моего первого выпуска эти... Эти... и Эти... Зарим. Эти... как я сделала? Зырите. А. какая красота. Мы будем так все еще запускать. Опа. Мне эти фейерверки не очень нравятся. Это звездочки. Наверное, их плохо видно. Вот так вот. Мне вот эти нравятся. Большие красные. Ты вот, вижу написано, смотрите, вот. Big red. Большие красные. И, наверное, вот самые такие вот, прикольненькие. Можно так вот забежать, вот так вот вариатор запустить, и будет вообще так. Old Glory. Это такие... М -м, old Glory. Так, большой шар красный, белый, синий и затухание. На голубом. Вот. Это интересно. Вот, конечно, больше всего мне тут понравилась вот эта вот полосочка. И запасные инвентарики. Вот эти вот. Я про это. И вот эта полосочка. Можно легко сменить. День на ночь, ночь на день. Там креатив. Без прописания всяких команд. Но, правда, ну правда... Вот. С легкостью. Не надо на настройки. Тут так все ясно. И вот. Как бы все, все у нас тут есть. А, зависла. И давайте еще, наверное, подорвем динамит и блок красной пыли. Ну, давайте. Только, наверное, сразу креатив, включу. креатив А, нет, я не креатив, включу. Теперь креатив. Давайте. Так, просто отставим этот плохо. Не оставим от него ничего. Его тут а, что-то с новой скоростью летает. А! Давно ничего не взорвало. Я еще хочу сказать, скачать мод на, на новую динамику. Я, конечно, слабо обставила. Я могла бы... Ну, это, кстати... Я могла бы и получше обставить. Ну, поскольку уже времени мало, я тут некогда сильно обставлять. Давайте. <связывая> Ой! Давайте. О-о-о-о-о. Нихила. А ты что, тут Самый живучий. А ну, сейчас я тебя... О, фига пролагала у меня. ну вот, как бы и все. Ладно, всем удачи, всем пока. С вами была Даша. Вот так вот. Гениально.